Как это, Ты считаешь эффективной охранные перемены? весь периметр, конечно, не ручаюсь, но, допустим, на данном участке, на данном берег, на данной баррикаде, по признанию как руководства, как штаба, такие просто вольно шатающиеся людей, это самая крепкая оборона, самая надежная и самая организованная. Были замечены провокаторы среди волонтеров? Среди волонтеров, среди активистов, которые действительно находятся не первый день, которые приходят, помогают. У меня не было никого. Есть, были люди, которые приходили вроде как за идею, вроде помочь. Sí Буквально недавно, вчера, человек при Кавказе, якобы ветеран первой второй чеченской. До сих пор все неоднократно употреблял алкоголь. Ну, просто спокойно выдворит за территорию. Таких вещей мы не позволяем. Ну, согласно как бы несколько дней было очень стабильно, вчера было поменьше, но сегодня я смотрю на это время, где достаточно не нагибается. И все зависит от того, Потому что здесь два варианта. Либо это прорвет действительно народное негодование, либо оно сдуется как шарик. Второй вариант я не приемлю, и я к себе реагирую, его не допущу. Да.